Всем здорово. Давно меня не было на медийном поле, на ютубном. Вот. И сейчас поговорим про Bajaj Boxer, а именно модель BM125X. Пробег на спидометре у меня 2194 километра. Что за это время произошло? Как я начинаю новый сезон после зимнего стояния, сезон 2023. Итак, что за это время эксплуатации у меня было с этим мотоциклом, какие проблемы? Первая проблема основная была, это снова, когда я купил его, у меня текло масло с-под этой крышки, то есть была течь масла. По гарантии мне эту течь устранили за третьим разом, только третий раз меня, когда забрали мотоцикл отсюда, они устранили проблему эту, течи масла путем замены этой крышки. То есть поставили новую крышку и масло течь перестало. Соответственно, я так думаю, предполагаю, что была какая-то либо микротрещина, либо отливка неправильно, либо выштамповка вот алюминиевой крышки вот этой. Все, путем замены была решена эта проблема. Масло течь устранилось. Очень долго я с ними боролся, но в итоге я добился этого путем изнасилования мозга. То есть изнасиловал я мозг и себе в том числе. Вот, но проблема была решена. Дальше, в прошлом году летом у меня была проблема с цепью, появился какой-то металлический стук. Вот, естественно, я все разобрал, почистил, снял, промыл, натянул цепь, и все, стук прекратился. Либо какой-то камешек попал, либо цепь чуть растянулась, но проблема была решена. Так, дальше что? Перед каждым началом сезона я достаю вот эту вот книжку «Руководство по эксплуатации» и читаю ее. Что мне надо делать, чтобы не прозевать какие-то моменты по обслуживанию мотоцикла. А именно первое, ТО мы проводим через 750 километров путем замены масла и фильтрующих элементов, то есть фильтра. Далее каждые 5000 километров проводится замена масла и фильтров масляных. Потом работа свечей зажигания, замена каждые 15 тысяч. Фильтрующий элемент воздушного фильтра, чистка каждые 5000 километров. И замена 15 тысяч километров. Так, прокладка воздушного фильтра каждые 20 тысяч километров. Вот с этой стороны у нас стоит фильтр воздушный и прокладка. Вот пишется, что каждые 5000 километров надо его чистить, и каждые 15 тысяч менять фильтр и 20 тысяч прокладку. Но я думаю, каждые 15 тысяч можно поменять и фильтр, и прокладку сразу же. Так, дальше. Очистка резервуара отстойника топливного крана. Так, каждые 5000 километров чистим кран. Очистка поплавочной камеры производится через каждые 10 тысяч километров. Резиновая трубка впускная карбюратора. Так, замена каждые 20 тысяч километров. И резиновые впускные трубки подачи топлива. Так, топливные трубки. Замена каждые 20 тысяч километров. Ну, трубки вот они находятся вот здесь вот. И, соответственно, вот она, резиновая втулка, которая стоит между карбюратором и двигателем. Правильно она называется резиновая впускная трубка карбюратора. Вот резиновая впускная трубка карбюратора. Вот, в принципе, и все. Все, к сезону готов. Цепь смазана. Мотоцикл готов. Что еще от себя хотел добавить, кому-то советы какие-то, может быть, пригодятся. В прошлую весну, прошлого стояния зимнего 2022, очень плохо он у меня заводился. Именно после зимы, как я вышел из проблемы, то есть обычным феном нагрел двигатель, с полтычка и завелся. Сейчас в этом году вот завелся он без проблем, вот, путем воздействия на вот этот вот рычаг, заводной рычаг. Несколько раз я пинком заехал в заводной рычаг, бур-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 бур, и красота, зажужжала, заработало, все отлично. Но прошлую зиму вот я вот такую манипуляцию делал. То ли это после обкатки он так себя вел, не знаю почему. То есть сейчас такой проблемы не было. Вот пару раз заехал я ногой в заводной рычаг, пару, и все, пинков туда, и завелся он без проблем. Вот. Еще есть в этом мотоцикле такая конструктивная способность, можно даже так сказать. Да, способность. Это именно при трогании после ночного стояния. То есть происходит стук при включении передачи. То есть вы выжали сцепление, включаете передачу, происходит такой стук и рывок
мотоцикла, то есть такой рывок. Вот. Первый сезон я ездил вот с этим стуком, это именно при начале езды. То есть после ночного стояния, когда мотоцикл ночь постоял, выжимаете сцепление, включаете передачу, хотите трогаться, происходит стук при включении передачи. То есть потом я стал интересоваться, что это за фигня, что за херня такая. Вот, народ там мне раскашлял эти все вопросики, объяснил. Такие лайфхаки есть, это выжимаешь сцепление, чуть-чуть прогазовываешь, и якобы стук должен пропасть. Делая такие манипуляции, стук у меня есть, но чуть-чуть меньше становится. Как я вышел из положения, чтобы вообще не было этого стука? Мы после ночного стояния заводим мотоцикл, завожу я его всегда с лапки заводного рычага, то есть пинком заводной рычаг, он завожу, и все. Потом я пользуюсь уже электростартером где-то в процессе езды, если надо. Но с утра стараюсь заводить пинком заводной рычаг. Вот, итак, при включении передачи что я делаю? Я перед тем, как включить, делаю легкую прогазовочку. Предыдущие рекомендации, как давали, несколько раз выжимать сцепление. И перед включением передачи я толкаю мотоцикл вперед. То есть я сижу на нем и ногами отталкиваюсь чуть-чуть. И потом затем уже мотоцикл катится накатиком. Я включаю первую передачу, отпускаю. И вообще без рывков, без ничего. Все, мотоцикл едет ровненько, хорошо. И поехал. Последующие в течение дня эксплуатации, то есть включение на первой передаче, вообще никакого стука, ничего нету. Именно после ночного стояния залипают, я так предполагаю, диски сцепления в корзине. И вот этот вот рывок происходит из-за того, что они слипшиеся. Потом они разлипаются и находятся в таком свободном состоянии. Вот там такие находятся 3 шпильки, 3 болта, которые держат вот эту всю корзину вместе. Вот при этих так называемых рывках срезаются шлицы. Я почитал в интернете, у кого 10 тысяч, у кого 15 тысяч вылетает сцепление на баджаджах. Вот именно на 125-ках. Не знаю, как на 150-ках есть или нет. Я говорю сейчас за 125-м. Вот. Я выхожу вот так вот с положения. Именно завожу мотоцикл с утра. Пинком заводной рычаг. Пару раз выжимаю сцепление. Прогазовочка легкая. Потом отталкиваюсь ножками. Мотоцикл катится. Выжимаю сцепление и включаю передачу уже без рывков, без всяких. То есть, когда в момент наката, когда мотоцикл катится, я выжимаю сцепление и включаю передачу. Рывков никаких нету, все идеально происходит. Тем самым спасается сцепление. Я так думаю, что это какая-то конструктивная недоработка. То есть за ночь эти диски слипаются один к одному в корзине. И при запуске, вот после ночного стояния, когда включаешь первую передачу, происходит вот этот вот рывок, такой конкретный бах, и рывок мотоцикла. Вот именно у меня вот так вот происходит. Ну, как это происходит у вас, пишите в комментариях. Все, всем добра, позитива и хорошего настроения. Пользуйтесь вот таким вот лайфхаком от меня, чтобы избавиться вот от этого стука при трогании после ночного стояния мотоцикла. Всем пока!